Это типа маленькая однушка? Получается, кухня, да? Да. Ну, в принципе, Но это же не наша? Расскажите? А? А метраж с кухни с какой? А там что? Это что? Гардеробная? Может, это комната? Ну, это твоя комната будет. ладно, так мы сейчас телеканал. Ага, вот я ее и хотела посмотреть. Да. Довольно просторно. Ну так, ну тут поместится поставить то, что мы хотим поставить. У нас больше? Нет.